Что делать? Не знаю. Ты что делаешь? Увлекаюсь компьютерными играми. Какими? Ну, разными. Ты уроки будешь делать, наконец? У меня сегодня работа в кинотеатре. Конечно, конечно. Занимайся рекламой. Если он делает фильм, он это делает не для себя только. Скажите, а что нужно делать? Куда сообщить? Ничего не надо делать, все равно уже опоздала на репетицию. А что это вы здесь делаете? Увлекаюсь я танцами и в музыкальной школе. Занимайтесь вместе с нами. А сейчас с вами позанимается... Елизавета Николаевна. Что я должна не делать? Что я буду делать и во что я буду верить? Чем занимался этот Гаев? Понятия не имею. Что вы делаете в его квартире? Что я делаю? Да. В его квартире? Да. Дожидаюсь моего друга. Бездельничаешь, то есть? А я не бездельничаю, я просто сижу. Покажите мне, что вы делаете. Вообще увлекаюсь музыкой. Я учусь в вечернем институте. И потом эти тренировки. Спортом занимаетесь? Да. Увлекаюсь футболом. А что мне делать? Что же мне делать, Иван? Не знаю. Подождем до вторника. Делать нечего. Вовка, ты что здесь делаешь? Увлекаюсь тоже плаванием. Что же нам делать? А вот что делать, это уже другой вопрос. Что делал? А что он может еще делать? Реставрировал картины. Ты что тут делаешь? Чай пью? Где ты вообще? Чем ты занимаешься? Увлекаюсь я музыкальной школой На чем ты играешь? на аккордеоне. И что мы с тобой там будем делать? И что ты тогда должен делать? Что вы делаете? Не видите, стреляю. Так кто бы это мог сделать? Как вы полагаете? Кто это сделал? Со звонком я у вас что-то сделал. Это вы кнопку вдавили. Придется принимать меры. А что делать? А не хотите ли заняться реставрацией? Чем ты занимаешься? Я сейчас... Чем ты увлекаешься? Плаванием. Ты что? Ты что-то увлекся. Там человек говорит, что он инопланетянин. Надо что-то сделать. Звони в 03.